В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. Нужно вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Моя нога! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
coins for Robux. When you feel it's hopeless, when you think that you lost, we'll rise up from the dust. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Что за шум?
Если так... Ну, вроде все на месте. А, какого черта ты лаешь? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! Решил поиграть в прятки? Давай.